DLC Outlast будешь проходить? Нет, мне кажется, всем уже надоело Outlast, поэтому смысла играть в него нету. Ребят, здравия желаю. Я только что побрил свои усики. Знаете, что это значит? Берегите свои трусики. В инсте. Ой-ой-ой-ой-ой. Слышал петуху коряка? Да. Это Рома, что ли? Рома там звуки Рома! Порвало. Outlast топ? Ну я не знаю, ну мне кажется, должен был Outlast челам надоесть, потому что это, ну это бред. Так много играть уже в него. Я уже просто всех скримеров заучил, я прохожу, ну просто, я даже W не отпускаю, когда иду. Помните первый день? Я вообще боялся. А сейчас я вообще не боюсь. А знаете, что я забыл? Я забыл нажать сюда, забыл сюда и вот сюда. И вот так вот, все. Спасибо всем за просмотр. Понял, ребят. Да, рамочки надо делать. Ради чего она может... Блин, хотите я тоже наряжусь, чисто, ну вот как школя, ну как он оделся, чисто одену такую кофту, рубашечку, надену галстучек и поеду пикапить девочек в город. Но в городе никаких девочек нет. Не, хотя я вчера сегодня ходил по городу, то там и такие есть. Видишь, не Блин, с папа зайдет, пизды даст, ёбаный рот. Я просто думаю... Вася, это гранатомет, он вообще мало у кого есть! Бля, Рокси! Бля, нужно Рокси... Я хочу эту игру Я выиграть. хотел его сегодня позвать поиграть, а он сказал то, что он режим восстановил. Рокси, ты такой рофильный нахер чел. Вася! Блядь! Вкусно. Печаль? Нет, еще синоним. Синоним печали? Да. Давай еще. Беда? Нет, Нормально. еще. Первая буква. Первая буква Илюха. П. Блять, разрядилась камера. Сука. Включи ту. Что за херня только что была? Пожалуйста, пускай Дима Ликс и Дина, блин, поебутся. Here comes the money, money. Ну мы вчера, когда смотрели видос, да, конечно. Бля, ебать, что так... Что это? Вы видите? Это у меня ебанутая, блядь. Я вам отвечаю, Слава в жизни, он очень маленький. Вот то, что он показывает, я не знаю, это в натуре камера просто ну, он большим становится. Вот я на камере маленький, но в жизни я капец толстый, ну, здоровый. Типа, ну, накачанный. Это я вам так, Йоу, молодой на справку. киберспортсмен, играешь. Ты видишь там уроки? Я чисто такая бычара 2 на 2, Рома. В смысле, стонер, когда все дрались, стонер съебывал. Чё он Я тут Он съебывал, такси заказывал. Подожди, тебе Одессу напомнить? Одессу напомнить, брат? Одессу напомнить, 2017. Я этот клип когда посмотрел. 28 мая, Одесса. Ты сидел дома. Все, Да, я в мае в Одессу не езжу. все, он такой, типа, все уже. Вот этот смайлик чисто. Все, уже не смешно ему. О, смотрите, блядь. Осуждаю мороженое, блядь, что? О, Саша, близни его красиво. Чё это? Это лед или чё? Сань, это айс, айс. На мне лед, айс. Блядь. Интересно, вот у меня с чата есть дебилы те, которые, когда было холодно очень зимой, облизывали фонарь железный. Есть такие челы? Нет, я ни разу не облизывал. Я что, дурачок? Как этот чел вообще купил випку? Я его первый раз его ник вижу в чате. У него он еще и сап. Как так получилось? Какую посадик? Кто будет мороженое расставить? Сань. Хуя прилип, блядь. Да, хороший 600 ты заработал, красава. Классный я нажал. Так. Да, я тоже нажимал. Ты можешь, в принципе, без меня... ну или можем, да, одновременно Ты что тут на нажимать. дороге нарисовал? Переспать с мамой, и никто об Классный этом не клип, узнает. согласен. Или не переспать с мамой, но все будут думать, что ты с ней переспал. С вами была охуенно, я посыпался, В житті бы такую, блядь, в жизни бы, сколько это говно стоит? Ой, блядь, ебать, блядь. 300 тысяч долларов, это сколько? Да, это сколько? Это 7 лямов на 3, да? Это дохуя. Правильно, 7 лямов на 3. Это сколько?
На 3. 7 лямов на 3. 21 миллион, да? Просто лучший таксист в городе это я. Кто поспорит, тому реально ремня. Бля, сучка, дырка маленькая. Вот так бывает в жизни, ребят. На самом деле. Ну, главное не расстраиваться, как бы просто не Здорово, опускать руки Десаут. и идти дальше, так сказать. Ну, с вами посмотрим. Как ощущение после Дины? Уф, такое приятное послевкусие, братья. Дина, надеюсь, не на стриме. Ребята, лайт свидание от слова свидеться. В смысле, мы повидались. Блин, а прикиньте, в Побалуйся. натуре, ну, они ведь стрим ведь когда вырубили, они, наверное, пошли что-то еще делать. Не просто ведь сразу разошлись. Может, они, ну, притворяются так, типа. Вечная зарядка сразу норм работала, да? Играется. Ну, вроде работает, видишь, Спасибо. оно не выключается камера. За использование, так сказать. У меня все, Ага, значит, свидится свидание, от слова свидится. Мгм. Ясно. Слушай, ну охуительная история, знаешь, с тем же самым успехом. Что ты за Я чел? недавно ехал в такси, и таксист начал мне рассказывать, блядь, просто Кто это? ничто не предвещало беды. Мы едем, я еду, ну, на пассажирском сиденье, он едет такой Стас? спереди, ну, за рулем и говорит: господи, как хорошо работать таксистом, я сам себе начальник, никто мне не указ. Я ему Как говорю: просто? направо, пожалуйста. Короче, Я рассказываю не cool знаю. story. Давай. Окей, cool story. Мы постримили стрим, ну, тот банный стрим, на этом, на море, короче. Мгм. Вот. Местное время было примерно час ночи. Мгм, Вот. Я пошел в душ. мгм, Вот. Начинаю, короче, дрочить. мгм. Слава мне стучится, говорит: тебя забанили. У меня хуй упал. Все. Вся история. Но потом я его поднял, все-таки духом его поднял. Осознал, что теперь можно 4 на 7. На 40-летнем. Да, нужно начать тоже тиктоки пилить. Но мне так кринжово их пилить. Я знаю самый охерительный тикток. Загибай палец, если на первом свидании там довело до постели. Такой, оп, загибаю там. Ну вы поняли, да? Вот это вообще имбовый тикток, мне кажется. Согласны? Там загибай палец, если там какую видишь, сразу ее там. Нет? Что? Это правда, я буду правду вам говорить. Загни обратно? Да не. Все, завтра сниму этот тикток, обещаю. Просто. А сколько актеру лет? 30... 32 где-то? Или сколько? Или 36? 35? 40? Издеваются, нахуй, на 40-летнем, нахуй. О! Стариком. Нихера, спасибо. Я не верю, что она может устоять перед моей мужской силой моей. Я не верю. Мама? Вот, я Мама. понял, короче, нужно заходить в GTA и там девочек искать. Да Если не, в ну жизни почему не нет? получается, то в Молодая GTA мама играет в получится. GTA. Поэтому... Не, в GTA я не зайду. Только если там, не знаю, с Наташей, Вот разговор Как-нибудь. закончен. или там с Юлей, или с Аринян. Вот тогда можно зайти в GTA. А так нет. Красава. На, все. У меня, кстати, так не упадет камера. Ой, у меня вот так вот произойдет. У меня, короче, камера прям стоит нормально. До свидания, блядь. Блядь, а ты вот, смотри, мне такой вопрос, блядь. Знаешь, типа, между ними, блядь, столько говна было, да? И они, типа, до сих пор вместе. Это кто? Не про кого. Твои булки! Ну чё ты, долбоёб, блядь? Охереть! Это гениальная шутка. Если пацаны из тюрьмы смотрят, я тут так чисто заехал. Я уже уезжаю. О! А как все тюрьму смотрят? Короче, теперь я вопрос. Нет, тут, короче, пришла... Ну, щас. Я бы вам показал, какие мне шмотки с Асоса пришли. Короче, я не знаю, как там заказывать. Но мне, короче, одна такая кофта пришла. Я не знаю, на кого она вообще.
Она прям на агромисе какого-то чела. Ой-ой-ой. Что? Все? Доигрался? 4 XL, да, где-то так. Груша. Банан. Что у тебя за член такой? Ну какой, Серега, блядь, иди операцию делай. Ну какой, Серега, блядь, иди операцию. Это он мне сказал? А, или Серега. Серега, блядь. Серега. Что ты, быстрее. Ладно. Я думал, охереть он... Я прочищаю засоры, помогаю завести машину. Это может делать любой. Да, но они просят о помощи не любого. Они звонят тебе. На нахер. Просто карма. А, ребят, но потом, на самом деле, я вам скажу так, бля. Пришла Генсуха, бля, и отсосала каждому, бля, в нашем уютном, бля, дружном кружке. Взяла в рот каждый хер, бля. Любой хер. И было похуй, чей писюн брать, ребят. Я вам скажу так, бля. Скерит. Она Спасибо живет огромное за одним, сапку. ребят. Какой бы хуй не пролетал бы рядом с Спасибо. ротовой полостью, бля, она сразу берет его в ротик. И балдеет, получает удовольствие от жизни, ребят. Потому что она делает то, что хочет, бля. За это я и уважаю Наташу. В Сергиевский посад. Что за хуйня? Дабл сап? Блять, порвал, тварь. Блять, аккуратно. Стой. Дай Луфи облизать. У них лечебная слюна. Ебанут, он лежит всякую хуйню, блядь, них начиная от своего лечебная очка, заканчивая слюна. твоим, блядь. Да. Пиздец, Лечебная порвал. слюна. Заделал побертый ебучий. Ребят. Ребят, кто хочет пить? Ребят, кто хочет пить? Ребята, шутку вспомнил. Ребят, хотите шутку? Кто хочет пить? Ну. Кто хочет пить? Напишите. Вы хотите пить? А я хочу писать. Давай поможем друг другу. Про. Жестко, жестко. Знаете, чилы? Я тоже шутку вспомнил. Готовы? Скажите клей. Напишите клей в чат. Я какаю. Она в камине, блядь. Она какает. Пацаны, какаю, блядь, не снимай. Все, не снимай, я какаю. Тут тоже порвало. О, смотрите. Было-то чё? Тут, кстати, покрасивее игра как-то. Выебут толпой тебя или Машу? Что? Выебут толпой тебя или Машу? Это то же самое, что отсосать хуй с пистолета. Ну это то же самое, да. Давай отвечай. Это то же самое, как твой. Ну я понял, что вторая часть. Подожди! А как... Победочный чи нет, блядь? О, Blood Trail. Сложный вопрос, это интересный сложный вопрос. Это лучше, чем Не знаю, на бутылку или на эти? Если 40 тысяч Да, там вопросов, космос. типа, есть, да, я бы, наверное, бы выбрал свои. Начать курить айкос или сесть на Наверное, бутылку? типа, каждый... Он пошел айкос. Я спрашиваю Вадима, откуда она знает, что это может быть? Он пошел, чтобы вернуться. На куда там Костыч лезет? Ебанутый. Там сразу нужен. У Михалины ведь нету никого, да? Ну я не знаю просто. Геныч, спасибо. Посмотри, там стримеры благодарят зрителей, все плакали, у Лекса смотрел Каравай, ссылка. Что? Посмотрим. Ну я просто хотел после этого видоса идти от класс. Ни хрена. Сама же нарвалась. А, Я есть? просто Ну ладно, защиту тогда. Я тогда ничего не буду говорить. Эту передачу. Как его зовут, дочь? Да, его зовут Виктор. Виктор. ЧБ. Вот, Виктор Да. ЧБ. Виктор ЧБ. Так. Надо пуговку лучше застегнуть. Блин, почему Наверное, лучше пуговку застегнуть. оценки Вот так меня вот, мне тут не кажется, я было? лучше выгляжу. Так, хотя вот так вот, я говорю, Вот как школьник. Виктор ЧБ, кстати, тоже очень добрый парень, видно. Да, согласен, можешь его И, скипать, а то... Я теперь Интересно, тоже с вот удовольствием смотрите, буду- а по мне видно то, что я, ну, я реально добряк, ну, полный, ну, типа, ну, полный добряк, точнее. Типа, я прям вообще добрый, реально. Я вообще никого, ну, вообще никого не обижу. Отслеживать. Угу. Угу. Так, типа, как взрослый мужик.
За диван быстрее, Жожа, блядь! Жожа, Орда бежит, Жожа, за диван! Естественно, укрытие, Жожа, срочно, блядь! Срочно, естественно, укрытие, Жожа! Полный долбоёб. Это ты про Жожа, меня? высовывайся, по одному снимай, Жожа! Отлично сработано. Не, ну реально, ну смотрите. Отлично сработано. Вообще, блин, Ну я вообще не злой. Это северный... Да это говно какое-то из жопы, сори. Это национальный какой-то национальный парк Кокос Айленд. О, нихера! А чё этого клипа не видел? Кокос Айленд. Кто-то мне писал, что строго там играет в GeoGuessr тоже сейчас, да? И после этого мы с ним пошли играть вместе GeoGuessr. Охереть. Вот, Кокос Айленд. Лезет, мам, ля какой большой. А чё там? Чё это за хуйня? Он сейчас выскочит, да? Прям на экран. А чё там за зала лезет? Вылезет или нет? Это 100% скример. Ух, блядь! Читаемо. Фу, сука! Лезет, мам, ля какой... Я сегодня, чтобы вы понимали, там кто-то в ТикТок, листаю ленту Инстаграма, и там какой-то дебил всунул ТикТок. Думаю, нихера интересный. Он, короче, кидает этот одуванчик в озеро, и через трубу плывет одуванчик. Я такой думаю, нихера, он что, сейчас выплывет и достанет? И там просто паук сразу на лицо летит. Я так обосрался. Здорово. Здорово. Иди дверь уже открой. Да, бедный кот, конечно. Пиздец плюс пиздец. Я немножечко Короче. стесняюсь, смущаюсь. Вот, я бы тоже с тобой поболтала, ты, наверное, такой интересный, ты такой глубокий, наверное, в тебе столько тайн, столько секретов, столько... Ты такой интересный, у тебя такой язык подвешенный, у тебя такой контент. Интересно, какой ты в жизни, какой ты без стрима, какой ты... Какая у тебя жизнь, какой у тебя... Что это? Пьяный Хесус бычит на строго? Все пишут клей. Тихо, сейчас шутка будет, давай. Она в камине, блядь. Давай. Она как... Клей. А что он на моем стриме делает вообще? Ну клей. Я не буду... Клей. Как же я задефал? Я не пошутил! Я гений! Я что, дебил настолько тупые шутки шутить? А я не пошутил! Я не пошутил! Охереть. Смотрите. Показывает на меня. Ну? Не, я не сказал. Ну клей! Не. Давай, испугайся. Ну клей, блядь! Ну, я всегда говорю, я специально для стрима пугаюсь. Ну, типа, реально. Он забыл. Красивее игра как. Он забыл про клей. Клей! Я специально не пошутил. Блядь, какой же я гений, нахуй. Пиздец, и чат забыл. Бля, сосать Хесус. Там на моем до сих пор стриме сидит? Нет, слава богу, наконец-то он вышел. Наконец-то он вышел. Хорошо, что я даже не шутил про клей, ни про что вообще. Я гений. Вы вот скажите, я Рот закрой, хорошо? Хера там порвало малого. Ладно. Прошлое. Блять, какая, блять, суккуба, я в ахуе, просто... Вы знаете, знаете, почему вообще в мире парням снятся пошлые сны? Это все из-за Арины, блядь. Она сидит, нахуй, после стримов, сидит, писю свою макает, блядь, в воду, и потом колдует, нахуй, над всеми мужчинами мира, блядь, чтобы у них сны, блядь, пошлые снились. Вот это она, вот эта женщина, блядь. 100%, миллиард процентов. Ой-ой-ой.